Festival Literatūra Sveta Fabula. Na Privoljški vasi sem sredi mladega brezovega polja osvobojen metaforičnosti in scholastičnosti spoznal, kaj pomeni materin jezik. Kar naprej sem ponavljal besede breza, sneg, drevo, nebo, cesta, ogen, dim in mraz, ki me spremljajo, odkar vem zase. Breza, sneg, drva, nebo, cesta, ogen, dim, smrt. Breza, sneg, drva, nebo, cesta, ogen, dim, smrt. Breza, sneg, drva, nebo, cesta, ogen, dim, smrt. Dober večer, lepo pozdravljeni. Torej, življenje je sestavljeno iz dobrih in iz slabih odločitev. Festival Fabula pa je že skoraj 20 let festival dobrih odločitev. Odločitev za dobro literaturo in posledično tudi odločitev za zelo zanimiva in navdihujoča srečevanja z avtorji in avtoricami literarnih del. Zato iskrene čestitke letošnjim snovalkam in snovalcem festivala in pa hvala v imenu Cankarjevega doma, hvala Beletrini in hvala festivalu Fabula, da smo tudi letos lahko z vami. Danes ob 7. zvečer smo prvič na pročelju Cankarjevega doma, na tistem visokem zidu tik nad spomenikom Ivanu Cankarju, prižgali velikansko svetlobno sliko, na kateri je oljčna vejica, pod njo pa latinski napis Pax. To je naše skupno sporočilo, da mir ni le dobra odločitev, ampak da je tudi edina sprejemljiva odločitev tako za človeka kot za človeštvo. Hvala lepa. Spoštovane, spoštovani, nisem si seveda mislil še pred kratkim, da bom mogel tem uvodnem nagovoru poudarjati, da je festival Fabula, festival literatur sveta. Literatura in umetnost je med nami zato, da vse tudi najhujše stiske človeštva poskuša razumeti vsej njihovi kompleksnosti, ne poenostavljati in se zoprstavljati manipulaciji, nacionalizmom, agresiji. Rad bi v imenu soustvarjalcev festivala in tudi založbe Beletrina jasno se solidariziral z prebivalci Ukrajine in obsodo rusko agresijo na to državo, agresijo torej Ruske federacije in njenega predsednika Putina. Mislim, da je mir in razumevanje, o katerem je govorila kolegica Cetinski, edina možna solucija za človeštvo. Omenjeno je že bila ta projekcija oljčne vejice, simbola miru. Rad bi vas opozoril, da z prihodnim tednom tudi znotraj naše mednarodne platforme Verzopolis, na Verzopolis Review odpiramo platformo za različne pozicije žrtev in demokratično mislečih posameznikov, institucij iz Ukrajine in drugih držav tega kriznega območja, da bi spodbujali vidnost, prepoznavnost, izmenjavo idej, mnenj in pa seveda resnico. Sergej Lebedev bi moral priti na festival Fabula že pred 2 letoma. Njegov prihod se je zamaknil, 2-krat žal, in zelo veseli smo bili, da smo letos lahko sporedno z izidom njegovega romana zelo mnogo povednega in v tem trenutku mislim, da tudi romana Na ključ, Dežela pozabe, da smo ga lahko načrtovali kot uvodnega gosta letošnjega festivala. V
preteklih tednih, preteklih tednov, odkar so se pričele vojaške operacije, je bil Sergej izjemno eksponiran in govornik za mir, od nekdaj zelo jasen oponent Putinove Rusije in nekdo, ki je s svojimi deli, ki govorijo o traumatičnih razsežnostih preteklosti celotega nekdanjega sovjetskega teritorija, poskušal vedno znova opozarjati na izjemno daljnosežne posledice kolektivne pozabe in pa travm, ki so na tem področju ostale razrešene. Mislim, da je na nek način kot poklican, da svoje zelo osebne pozicije nam osvetli ta trenutek. Tem tednu je Sergej Lebedev reševal svojo družino iz Moskve in se nam zato tukaj fizično nocoj ne more pridružiti. Bomo pa v živo prek videokonference speljali ta pogovor. Rad bi samo citiral v angleščini par odstavkov iz skupne izjave, ki je, mislim, da danes šla v javnost, ki so sprejeli najuglednejši ruski, nekateri od najuglednejših ruskih avtorjev, beloruskih avtorjev, tudi ukrajinski, med njimi Vladimir Sorokin, Svetlana Aleksijevič, Ludmila Ulitskaja, Mihal Šiškin, ki smo ga tudi tukaj gostili, in prav Sergej Lebedev, ki med drugim govori: Russian people have been fed lies for many years. The independent sources of the state propaganda, of the information have been almost entirely destroyed. The opposition leaders silenced. The state propaganda machine is working with all its might. But now it's critical to reveal to the Russian citizens the full truth about the Russian aggression against Ukraine, about the suffering and losses of the Ukrainian nation. In tako dalje, in tako dalje. Gre za zelo nedvoumen, jasen poziv k miru in izraz nasprotovanja tega, kar se dogaja v Ukrajini. Ko smo dajali naslov, tematski naslov temu festivalu Nemožni krhki svet, v bistvu te teme se mogoče sploh ne bi dalo boljše formulirati, ne vede seveda na to, v kakšni situaciji se bomo tukaj znašli. Rad bi čestito vsem snovalcem festivala, Aljažu Koprivnikarju, Kati Šivkovič in vsem sodelavkam in sodelavcem na Beletrini. V zelo težkih okoliščinah mislim, da nam je uspelo sestaviti res izjemen program. Osebna izkaznica tega programa so, kot rečeno, knjige, ki jih lahko tudi si tam kupite. Mislim, da z letošnjim festivalom še močneje, kot doslej, sidramo fabulo kot osrednji ljubljanski in slovenski literarni dogodek. Na tem mestu še zahvala Cankarjevemu domu, Uršuli Cetinski in Barbari Rogelj, Javnoj agenciji za knjigo, mestni občini Ljubljana za podporo in predvsem številnim partnerjem, med njimi tudi mnogim novim partnerjem, ki sodelujejo v tem zelo kompleksnem programu. Vabim vas, da si vzamete eno od programskih zloženk in si ga podrobne ogledate in nas spremljate v prihodnih tednih. Hvala lepa in dobrodošli na Fabuli. Dobrodošli na uradni otvoritvi Fabule, tudi v mojem imenu. Nekako bom sicer ponovil Alešove uvodne besede. Kdo bi si mislil, da bo letošnji fokus oziroma festivalski slogan Krhki, nemočni svet, ki smo ga sicer zbirali jeseni, žal tako preroški in aktualen za današnji čas. Ko se svet okoli nas kruši, pa iz te nemoči ozganjajo tudi poganki upanja, poguma, ki vodi v opolnomočenje, v nekakšno ponovno izgradnjo človekove moči. Če tudi krilatica
literatura bo rešila svet, danes ne ponudi pretirane utehe. Menim, da prav z branjem prek literature spoznavamo sebe, spoznavamo drugega, gradimo mostove med različnimi jeziki, kulturami in narodi, pozivamo k mirnemu sobivanju. Literatura krepi družbeno odgovornost, ponuja glas utišanim, ne pozabi, poziva k dejanju. Menim, da slednje velja tudi za knjigo Dežela pozabe, skozi katero današnji gost, Sergej Lebedjev, raziskuje zamolčane zločine preteklosti in te pozabe rešuje prav s pomočjo zapisanega. Da se zgodovina zločinov ne ponovi, kot smo sicer ponavljanju zgodovine priča tudi danes. Da ne bom predolg, iskreno se zahvaljujem današnjemu avtorju, da se je ne glede na trenutne izostrene razmere in grožnje, ki so spremljale njegov prihod, udeležil današnjega večera in otvoritva Festivala literature sveta Fabula. Dear Sergey, from the Tsarka Hall, a big thank you from the festival team of Fabula and the publishing house Beletrina for joining us today. Za organizacijo se zahvaljujem tudi Cankarjevem domu in tehnični ekipi, da je izpeljala ta zahteven dogodek. Občinstvu doma pa sporočam še navodilo. Omogočili smo spremljanje večera tako v slovenskem tolmačenju, oziroma v tolmačenju v slovenski jezik, kot v ruskem izvirniku, kar lahko enostavno preklapljate na spletnih straneh Cankarjevega doma in festivala Fabula, kot tudi na YouTube kanalu. Preden vas prepustim pogovoru z avtorjem, ki ga bo vodil Andrej Stopar, bralsko pa interpretiral dramski igralec Jernej Gašperin, še zahvala našim podpornikom, Javni agenciji za knjigo Republike Slovenije in Mestni občini Ljubljana, medijskem pokrovitelju Delu, generalnima pokroviteljama današnje pogostitve Puklavec Family Wines Jeruzalem Ormož in pivovarni Tektonik. Po dogodku vas seveda vabim tudi na manjšo pogostitu in seveda na vse ostale fabuline dogodke, ki se pričenjajo že v naslednjem tednu. Vabim vam seveda tudi k nakupu letošnjih fabulinih žepnic, najdete jih tam, in pa seveda knjižnemu katalogu knjigarne Beletrina, ki vas prav tako pričakuje tam. Želim vam lep večer in hvala za obisk. Pozdravljeni, dober večer tudi v mojem imenu. Mislim, da je res trenutek prav poseben. Pogovarjali se bomo v ruščini, pogovarjali se bomo o ruski književnosti, pogovarjali se bomo o delu, ki govori o pozabljanju oziroma o nedopustnosti pozabljanja, stvari, ki jih ne bi smeli in jih ne smemo nikoli pozabiti. Я очень надеюсь, что мы слышим друг друга, Сергей Сергеевич. Да, мы с вами прекрасно друг друга слышим. Прекрасно. Добро пожаловать, добрый вечер. Добрый вечер. А вот, пожалуй, начну с цитаты из «Передела забвения», которая мне кажется изысканной иллюстрацией атмосферы мира, в котором живем. Почитаю его на славянском, чтобы не переводить того, что уже и так переведено. Это про закрытую школу в Поволжье. Mm-hmm. Опять же, который сидел чувай. Об стене па со лежали купи занемаренных и почечканих учебников с кто ве колико различными перстными оттиси и на словом материнщина за четвертый разред. Чувай е всякого посебе притргал на пол, змечкал листе, да би чим бол горело, на то па их зметал печ. Шолу со заперли, е рекол. Дару нам не дајо. Тако ја огревамо. Segreti je ne moremo. Knjižnica je velika, do aprila imamo zalogo. V zapuščeni šoli so si kurili z ruskim jezikom. Вот, начинаем с историю длинного течения, чтобы чуть позже перейти на конкретные события на поверхности истории. Введите нас в эту атмосферу. Что за мир, в котором мы живем и про которого вы пишете? Я думаю, что мне будет довольно просто ответить на этот вопрос. Это мир после ГУЛАГа.
Это мир после лагеря. Мир, в котором лагерь не совсем исчез, он просто растворился в пейзаже, в ландшафте. Он стал, бараки стали домами и так далее. Это мир, где совершилось зло, и зло в него вкоренилось, зло в нем осталось, зло в нем растворено. Но те люди, которые в нем живут, этого зла уже не видят. Оно для них стало просто действительностью. Серой, страшной, злой. Но они зла не видят. И есть возможность, чтобы лагерь вернулся? Ну, как мы с вами сегодня видим, есть возможность... Не только чтобы лагерь вернулся, да, есть возможность, чтобы большое зло 20 века вернулось. И 30 лет назад распался Советский Союз. Да, эти даты очень близки у нас сейчас. И многие годы люди в России, особенно люди либеральных настроений, они жили с мыслью, что в 91-м году история сделала все сама. Просто у нее случился правильный поворот в правильном направлении. Ничего, собственно, делать и не пришлось. Просто немножко постоять на площади, и все. И Советский Союз рухнул. Государства отделились. Возникли новые границы, новая жизнь. Даже некоторые старые памятники сняли. Но теперь-то мы видим, что этого совсем недостаточно. Что те советские преступления, которые остались абсолютно безнаказанными, они сейчас возвращаются. Они сейчас возвращаются. И то, что было не сделано в 91-м году, имеет спустя 30 лет прямое последствие. Это российские войска на территории Украины. Владимир Сорокин, у которого есть очень хорошее мнение, он ваш читатель, он говорит, что вы сможете почувствовать всю глубину антропологической катастрофы, происшедшей в России в 20 веке. Здесь налицо, что вы и Владимир Сорокин с одной стороны, и Владимир Путин с другой. А здесь есть, но большая разница. Для Владимира Владимировича развал Советского Союза является величайшей катастрофой 20 века, а вы подходите с другой стороны. Здесь антропологическая катастрофа. Я думаю, что антропологическая катастрофа, она присутствует. Только она не в распаде Советского Союза, а в тех людях, которые жили в Советском Союзе и после Советского Союза осталось жить. Не во всех них, но во многих. И это действительно антропологическая катастрофа. Потому что сейчас удивляются, а как же граждане России не понимают, что делает их армия уже какой десятый день? Ведь вы не поверите, но в Москве сейчас идет более-менее нормальная жизнь. Там люди ходят по улице, магазины открыты, ну, пока еще открыты. И у вас возникнет представление, что это просто ну, хороший город, выходной день. Это кажется необъяснимым, непонятным, так не может быть. Но я же помню прекрасно, как мы очень быстро свыклись с тем, что наша собственная армия, российская армия, воюет в Чечне в нулевые годы. Уже когда Владимир Путин был президентом.
Не было никаких протестов больших. Хотя в то время в России еще были свободные СМИ, очень хорошо читаемые, да, были независимые телеканалы, которые показывали, что происходит. Которые показывали вот такие, такой же массовый огонь по населенным пунктам. Показывали этнические чистки. Ну, в общем, то, что для тех, кто живет на Балканском полуострове, я думаю, очень понятно. Да. И мы спрашивали себя, как же так можно жить? Это все происходит в 1500 километров от Москвы. Это очень близко. Почему же мы так живем? А люди жили очень хорошо, очень нормально. И вот эта способность примиряться со злом, она возникла не сегодня. Она возникла не потому, что Владимир Путин каким-то образом совратил Россию или да, соблазнил ее чем-то. Это прямое, прямое наследство долгих 70 лет советской жизни. Когда люди каждодневно, ежечасно были вынуждены перейти с большой ложью, с большим злом. И когда они в 91 году оттуда вышли, они думали, что не вышли. Но на самом деле оказалось, что нет. Что с прошлым нужно что-то делать, что преступление должно быть наказано. И даже сейчас, в последние годы, да, когда еще какая-то оппозиция в России существовала, за исключением, пожалуй, убитого в 15-м году Бориса Немцова, не было ни одного оппозиционного политика, который бы ясно говорил, что проблема России не в том, что у нас большая коррупция. Слава Богу, что там есть коррупция. А проблема России в том, что у ее власти руки грязные от крови. Да, есть иерархия ценностей, даже для оппозиции была нарушена. Поэтому то, что мы сейчас видим, то, что я вижу по сообщениям из России, где буквально сложились, как карточный домик, все общественные институты, ни церковь, ни одна из религиозных конфессий, ни одно, сколь бы ни было крупное общественное объединение, все молчат, все молчат. И это означает, что никого и нету, по сути. Это все декорации. Это все просто декорации. Поэтому, и когда ты параллельно видишь, как сражается Украина, ты видишь живых людей, которые, правда, бьются против нежити какой-то. Против нежити. Я не имею в виду тех российских солдат на поле боя. Они не про это. Это про наше руководство и про наших политиков. Поэтому и Светлана Алексеевич говорит, что вы не пишете о прошлом, а о сегодняшнем дне. Пишите о том, что Россия до сих пор не пережила, не осмыслила эпоху Сталина. Про Сталина много-много что говорят и про отношение Путина до Сталина. Какое, кстати, оно, как вы думаете? Поскольку мне кажется, что там идеологического какого-то, какой-то связи, в общем-то, нет. Но есть другая. Вы знаете, в отношении идеологии наша власть вообще очень всеядна. И когда говорят, что это вот возвращается Советский Союз и советская идеология, мне смешно, потому что советская идеология была очень строго догматичной. А эти совершенно другие. Например, вот главный лозунг «Единая Россия». Это такая у нас партия, которая заменяет коммунистическую. «Единая Россия». Это лозунг белой армии в гражданской войне. То есть лозунг абсолютно антисоветских сил. И, соответственно, отношение к Сталину, оно такое же абсолютно инструментальное. Вот. И все независимые социологические опросы показывали, что
примерно в районе прихода Путина к власти, фигуры Сталина, в общем-то, в российском общественном сознании фактически не существовало, он никого не интересовал. Но с каждым годом его пребывания это значение, да, как исторического лидера, как человека, который много сделал, но допустил много ошибок, оно возрастало, возрастало и возрастало. И тогда, когда Путин стал очевидно уже не демократическим лидером, когда стало понятно, что мы движемся в сторону авторитарного государства, очень быстро, это на втором сроке уже стало совершенно точно понятно. Конечно, ему понадобилось некоторое историческое оправдание для объяснения, а почему, собственно, у нас должна быть авторитарная власть? Почему мы не можем жить при демократии? И единственным таким оправданием, конечно, всегда была победа в том, что в России называется Великой Отечественной войной. А эта победа неразрывно связана все равно со Сталином, да, он ее символизирует, она его символизирует и так далее и тому подобное. И поэтому Сталин стал возникать, его стали, где-то какие-то маленькие памятники ему стали ставить, такие как бы совсем незаметные. Вот. Стали его все чаще и чаще показывать в фильмах. И нельзя было сказать, что это навязанный культ. Но эта фигура стала возвращаться как фигура вождя, как фигура лидера, как фигура человека с твердой рукой, который воплощает в себе максимальный размах Советской империи, максимальную силу ее, максимальную ее историческую потенцию. И мне кажется, что в каком-то смысле для Путина это такой фетиш недостижимый. Он сам не Сталин, он Путин. И мы его видели, это маленький человек. Да? Сталин тоже был маленький, но Сталин был большой злодей. А Путин вдобавок еще и злодей вот, какой-то средней руки. Да? И он что-то в нем видит, чего в нем никогда не будет. В самом Владимире Владимировиче. Предлагаю поговорить и про «Предел забвения», про ваш роман, первый роман. Но я предлагаю, чтобы послушать отрывок, которого читает наш замечательный актер Ярмей Гашперлин. Гашперин. Ko je mama izvedela, da me nosi pod srcem, so ji zdravniki rekli, da je porod zanjo preveč tvegan in da ji priporočajo splav. Vsi družinski člani so vedeli in molče trpeli. Čeprav še nisem prišel na svet, sem bil v središču pozornosti in čeprav je babica kar naprej stikala po predalih za starimi plenicami in volno, da se čim prej loti kapice in nogavičk, je moje rojstvo bilo še vedno v zraku. Eni so bili za, drugi proti. Vsi po vrsti pa so se trudili, da ne bi kaj narobe rekli in so skesano pogledali v tla vsakič, ko so si dovolili igrati Boga. Nihče me ni hotel imeti na vesti. Vsi smo čakali, da odločitev dozori in čudežno obrodi. Doma je bilo neznosno. Kakor da je nastopila usodna povodan, ki bo slej ko prej odplavila novorojenca. Čeprav se je mama trdno odločila, da bo rodila, ji zloslutnost domačih ni dala miru. Neodobravajoče in začudeno so jo kot pred neznancem svarili, da se bliža dan, ko bo zasplav prepozno. Da splav ne pomeni smrti živega bitja, ki se bo v najboljšem primeru rodilo bolano in iznakaženo. Po vsej verjetnosti pa sploh ne bo ugledalo luči sveta. In izbruhnili so stari prepiri mamine in očetove družine. Trg dveh različnih plemen in svetov. In zarodek novega, smrti zapisanega življenja, tega si kri naše krvi ne sme dovoliti, je postal priročni grešni kozel.
Oče je bil potomec starodavne propadle plemiške dinastije. Njegovi trije strici so v 18. in 19. stoletju brez sledu in potomcev izginili v vojni. Umirajoči rod pa je nepripravljen na nove čase bil obsojen na smrt, čemur je kot vsakemu nezaželenemu bitju sledil še fizični propad. Mama pa je bila potomka južnega plemena, kjer se je v enem kolenu rodilo najmanj 10 otrok. In je gruči potomcev bilo jasno samo, da ima brate in sestre, da bodo mize za vso družino pogrnili na vrtu, da bodo umrli doma, ne pa kot ubežniki na tujem, ker morajo vsak dan na vsak način ostati v ljubečem, trojno rejenem in trikrat razmnoženem družinskem krogu, kjer jim čisto nič ne manjka, kakor da je rod pomembnejši od rojstva in so se zato namnožili kot zajci in rasli kot gobe po dežju. Bil sem torej križanec dveh rodbin in dveh svetov, preteklikov, iz katerih bo nastal prihodnik. In ti plemenski tujci so se vsak zase trdno odločili, kakšen bo njihov potomec in po kom se bo vzel. In se na smrt skregali vsakič, ko ni obveljala njihova, ker smo ljudje samo dediči tuje krvi. Poskus sprave dveh različnih rodbin je nedvomno protislovje. In druženje nezdružljivih, hkrati pa nerazdružljivih snovi, iz katerih se rodi novo življenje. In tako sem po mami in očetu podedoval dvojno ljubezen, dvojno sovraštvo in dvojni strah. Zaradi občutja notranje razklanosti si ves čas sprt in nezadovoljen samim seboj, in te je vsega dvakrat bolj strah, da boš ostal nepotešen, žejen in lačen. Da boš negotov, nerazumljen in nemočen. Da si dedič trdoživih in trhlih temeljev. Da nosiš v sebi življenje in smrt. Mamina nosečnost je postala usodno jabolko spora. In en sam boj za preživetje. Если я не ошибаюсь, вы написали «Предел забвения», когда вам было 29 лет. Тогда вышел роман. Очень серьезная тема. Как вы столкнулись с репрессиями, например? Когда вы поняли, что это сюжет вашей жизни? Ну хорошо, теперь на целый вечер мы с вами остановимся на этом вопросе. Хорошо. Во-первых, я родился в семье геологов. И тема севера и востока всегда в нашем доме присутствовала. Потому что я поздний ребенок, во всяком случае, по советским меркам. И мои родители начинали работать в геологии ровно тогда, когда только что закрыли ГУЛАГ. Все закрыли лагеря. И большинство тех рабочих, которые у них были, это были бывшие заключенные. Они очень многое видели. Но как советские граждане, они всегда предпочитали об этом молчать. Поэтому, когда они что-то хотели вспомнить из своего вот этого прошлого, всех детей всегда посылали куда-нибудь поиграть в соседнюю комнату. Ну там, идите, займитесь чем-нибудь. И было очевидно с детства, что вот с теми местами, где они бывали, связана же какая-то тайна. И эта тайна не очень добрая. А потом уже, будучи подростком, 15 лет, в 96-м году, я первый раз сам поехал в геологическую экспедицию рабочим человеком с лопатой. Вот. И это был 96-й год. Это было время, когда казалось, что и все еще казалось, несмотря на войну в Чечне, что ну, теперь Россия все равно уже другая, все будет по-другому. И я думал, что мы едем в какие-то дикие места, где то, что в английском языке называется pristine nature, да, вот чистая, нетронутая природа, где не ступала нога человека.
А потом наш вертолет, который должен нас был отвезти в горы, взлетел над тайгой и полетел. И тут выяснилось, что вместо вот этой нетронутой прекрасной природы там какие-то руины внизу, какие-то дороги заросшие, остатки мостов. Такое ощущение, что вы как бы как на корабле плывете над какой-то затонувшей цивилизацией, от которой что-то осталось. Я никогда не могу понять, что это вообще все такое, кто здесь жил, что это. Мы же знаем, что там нет никаких поселков на карте, ничего. Я спросил у второго пилота, что там внизу. Он повернулся и сказал, как, ну это лагеря, ты что, не знал? А это и влево, и вправо, и назад, и вперед. И вдруг вот в эти 15 лет я понял, что я тоже свидетель чего-то. Свидетель вот этого постсуществования. Потому что люди ушли и бросили эти места. Там больше никто не живет, там никого нет. Это просто дикая природа, посреди которой стоят остатки вот этих бараков, штольни, карьеры, где работали заключенные. И их никто не видит, ничьи человеческие глаза. Это две страны. Россия живых, которая там, на юге, и Россия мертвых, которая там. И между ними есть буквально две-три очень тонкие связи. Это была одна история моей жизни. И уже много позже, будучи журналистом и, казалось бы, взрослым человеком, я поехал в квартиру, которая мне досталась от моей бабушки, потому что я хотел узнать некоторые вещи про своего родного деда. Вот. Он был, как я знал, офицером Красной Армии. Он воевал с 41 по 45 год, то есть он сумел выжить. И у бабушки дома хранилась коробка из-под шоколадных конфет, полная советских орденов и медалей, которые мне в детстве очень нравились, и мне казалось, что я вырасту и тоже буду таким советским героем, которого наградят. Я, собственно, поехал найти документы, которые, военные документы, которые мне рассказали, а вот за что он получил эти ордена и медали, наш советский герой. И я стал искать, я точно знал, что они в квартире, и вдруг понял, что я их не нахожу. Их нет, они спрятаны. Я стал искать очень подробно и, наконец, через день нашел его документы моего родного деда и документы второго мужа бабушки, который, как я думал, никакого отношения к военной службе не имел, потому что он был благообразным, прекрасным советским стариком в белом пиджаке, в соломенной шляпе, любителем пособирать грибы и порыбачить. Идиллическим дедушкой на пенсии. И сначала я открыл документы своего родного деда. Я увидел, что он действительно воевал с 41 по 45 год. Был дважды ранен. Но, о чудо, он никогда не был ничем награжден. Эти ордена и медали оказались не его. И уже с очень нехорошим предчувствием я открыл второй комплект документов и узнал, что все эти награды, включая орден Ленина, высочайшую награду Советского Союза, принадлежали моему второму деду, полковнику ВЧК УГПУ НКВД, полковнику Советской Государственной Безопасности и начальнику всех лагерей Горьковской области. И я, мальчик, стоял с этими двумя
бумагами в руках. И я не знал, что мне делать. Я просто не знал, что мне делать. Я знал одно, что никто и никогда мне не расскажет про прошлое этого второго деда. Потому что архивы закрыты. Если твой родственник жертва, ты можешь получить его личное дело. Но если твой родственник убийца, нет, убийцы сохраняют свои. Я не знал, как мне выйти самому лично отсюда, из этого тупика, из этой ловушки. И вдруг я понял, что второй дед все очень хорошо придумал. Он действительно спрятался. Но есть только одна сила, которая может вернуть его на свет. Сила, о которой он не знал и не думал или не верил в ее существование. Это литература. И я понял, что я должен написать о нем книгу. И сделать его реальным. И вернуть его оттуда, куда он спрятался. И это значит, что это достоверная подоба вашего второго деда? Да. А вы думаете, такие книги пишут просто потому, что они в голову пришли? Это очень личный сюжет. Да. Я знаю, что очень трудно придумать правду. Интересно, поскольку уже говорили, что про жертвы можно узнать. Гораздо реже люди все-таки пишут про палачи. То есть писать об этом, хорошую литературу, в принципе, это отнимает груз или нет, Сварс? С меня лично? Да. Я полагаю, что это нагрузка перейти через все это. Это было очень трудное письмо. Просто само по себе. Есть книги, которыми ты идешь легко, как по лунной дорожке. А есть книги, которые ты пишешь, как будто ты углубляешься вглубь земли. И ты должен ее копать. Вот это была такая книга. Но дальше, когда читатели стали ее читать, я стал получать письма от людей, которые мне стали говорить: ну, вы знаете, я впервые в жизни понял, кто был мой дедушка или моя бабушка, или мой двоюродный дедушка, или мой дядя. И как люди говорили, я всю жизнь считывал, чувствовал это излучение, которое от них исходило, но я не мог понять, что за этим, почему от них так чем-то пахнет, очевидно. А теперь я понял, потому что они были той же породы, что и ваш второй дед. И в этом смысле оказалось, что я угадал какой-то архетипический образ и в этом романе. И даже сам образ слепоты этого человека может показаться, что это, ну, такая нарочитая, немножко ненатуральная, искусственная деталь, ну, чтобы усугубить. Но когда я работал на севере, я видел сам этих последних офицеров и охранников ГУЛАГа, которые остались там жить. Они к старости все слепли, недостатка витамина. Они все были слепые, как будто бы они не хотели видеть. И не хотели признавать, что они что-то сделали. Они все были слепые, как кроты. Поэтому здесь каждый образ, он очень укоренен, он очень связан с реальностью. Произошло ли кое-что похожее у вас? Вы пишете про писателя Варлама Шаламова, конечно,
velike je ime literaturi Gulaga. Вы написали в июне 2019 года, к 112-летию писателя. Писать у Шаламова, казалось бы, невозможно. Категорическая, вопиющая несовместимость опытов. Но есть жанр, все-таки дающий возможность это сделать. Прочтение судьбы. Есть гипотеза, что великие книги не вырастают буквально из опыта, а как бы заранее выбирают себе авторы того, кто уже готов, кто сможет. Значит, вы смогли. Вы знаете, на этот вопрос есть два ответа. Если судить практически, то нет. Потому что, когда я писал эту книгу, мне казалось, что она настолько точна и настолько важна для современной России, ну, современной тогда, современной, что она сможет что-то поменять, как иногда большие, великие книги меняют мир. Я писал с этим ощущением. Это был 2009 год. И эта книга пропала. Она не была никогда в России даже толком прочитан. С этой точки зрения можно сказать, что ты ее неправильно написал или плохо написал. Она не случилась, она не сработала. Но если говорить о собственном ощущении, я думаю, что книга получилась. Но эта книга не своего времени. Может быть, когда-то она будет прочитана. Но прочитано уже в какой-то другой России, которой пока нет. Давайте послушаем второй отрывок. Ерден Гашперин. Ту на meniku Evrope so ljudje na plažah čudovito lepi. Kot starogrške nereide ali driade z nesmrtnimi živalskimi in rastlinskimi telesi. Samo človeška lepota ima zaradi svoje minljivosti in slutnje smrti dvojno naravo, plemensko. Rodovna lepota živali in rastlin ni tragična. Tukajšnji kopalci so potem takem kot delfini ali orhideje, ki potrebujejo svetlobo, vodo, mir, nego in počitek. A komaj se sonce skrije, se razbežijo in nikoli ne bodo izvedeli, da plima na mračni plaži izbruhne kot lava, ki pogoltne ohlajeni pesek in odplavi odtise stegen, komovcev in stopal. Vidim golfiste, ki kar naprej preigravajo Descartov geometrijski nauk. Nauk o kultivaciji v koordinatni sistem umeščenega prostora. Če bi se z žogicami in palicami znašli sredi tundre, bi v strahu pred porazom obnemeli. Takšni površini ni mogoče niti v sanjah zavladati. Sredi igre bi se razkropili na vse strani in spoznali, da jih oči ne varajo, da jih obkroža divje igrišče, da se nikoli več ne bodo videli in da se bodo tam, kjer po statističnih podatkih na kvadratnem metru živi manj kot stotinka prebivalstva, postoterili ali potisočerili in poniknili med zanemarljive tretje in četrte decimalke. Vidim obalno kavarno, ki jo ob večerih obišče lahen vetrič. Ko tu in tam zavihti taktirko in se zapleta v pogovor desetjezičnega orkestra, ki mu daje zdaj francosko, zdaj nemško, zdaj poljsko spremljavo, se spomnim na pokopališče izgnancev. Tudi tam so se premešali jeziki in imena, ki jih je izgovarjal samooklicani pokopališki oskrbnik. Na pokopališču ni bilo križov, ograj ali grobnic. Samo neugledni jarki z vlažno spomladansko zemljo, kjer je po njegovih besedah nekoč ležal ta in ta. Besedne tujke je kot semena raztrosil po zemlji
in kot edini preživeli na svoj način zmolil za vse, ki so tukaj našli zadnji počitek in katerih imena je s težavo in na pol blazno znova in znova našteval. Vidim ravno asfaltirano cesto, ki me spominja na severno pot do zlatih rudnikov. Po njej so drveli vojaški urali in kamazi, terenci in buldožerji. Ob cestje so preplavili z bleščečimi izpušnimi plini, ki so za seboj puščali pod kolesi škripajočo oljnato snežno skorjo. Tovorna vozila so se tja namenila posamično ali v odpravah. Vozniki pa so iz visokih kabin videli, da je hrup motorjev pognal v beg polarne zajce, da so se razletele jerebice in da so ribe zaplavale proti toku. Kakor da je nerodovitna nižinska pokrajina jetičnih dreves odtrpnila vsakič, ko so jo obiskala nazobčana kolesa in sijoče žlice buldožerjev, s katerimi so neusmiljeno teptali mahovje in jagodnike in drobili tanko prst. Za vrtoglavo strmino se je odpiral pogled na kraj, ki so mu vozniki rekli mogočna luža. Nekateri so trdili, da so nadnjo priklicali prekletstvo šamani, ki so se lovcem na zaklad maščevali za prevrtano sveto goro. Spet drugi, da je to odpustošila jelenja kuga. Tretji pa, da je med snežnim metežem v njej zmrznilo nekaj sto kaznjencev, ki so jih v 40 letih gnali na lov za zakladom. Čeprav prebrisani in nevraževerni vozniki niso zaupali ne Bogu, ne hudiču, je zdrav razum gor ali dol, mogočna luža tudi zanje bila nerešljiva uganka. Kakor da bi kraj uročil strašen maščevalni duh, ki ga po zimskem in sušnem poletnem zatišju pred rami taljenje snega ali močno deževje. Сергей Сергеевич, вы говорите про Россию, про вашу книгу, которая как-то не вовремя, поскольку сегодняшняя Россия не сможет понять или не хочет понять, или хочет забыть. Для вас, наверное, трудно говорить про то, что большинство хотело бы забыть. Из-за этого вы живете за рубежом? Знаете, если вам ответить просто откровенно, в 2014 году была закрыта газета, в которой я работал. И закрыта по понятным причинам. Потому что наши рекламодатели, которые в основном были государственные компании, потребовали очень очевидным образом писать об аннексии Крыма и нападении на Украину. Мы предпочли газету закрыть. На тот момент в России уже было очень много свободных журналистов и очень мало независимых газет, где они могли бы работать. Большое перепроизводство перьев и очень мало бумаги. И мне стало понятно, что, наверное, я здесь могу писать, но работать уже как журналист я здесь не смогу. Но надо вам сказать, что уехали за рубеж мы буквально совершенно случайно, потому что была предложена работа, и предложена не мне, а моей супруге, и мы просто оказались, это не было такой, да, сознательной эмиграции или еще чего-то, это Так вышло в каком-то смысле. Вот. И я не знаю, где мне было бы легче, потому что сейчас я тоже чувствую странное такое ощущение, что ты много лет со всеми, с кем ты в Европе разговаривал, ты говорил, ребята, это совсем не то, что вы думаете, это не просвещенный автократ, у которого есть рация. Это чудовище. Я его увидел.
Я видел, как он отказался идти на переговоры, когда была захвачена целая школа детей в Беслане. Я это видел, этот отказ. Я понял, что этот человек, тогда еще понял, что этот человек пожертвует всем и всем. Мне вернее, вы преувеличиваете. Зато теперь, когда все это стало так очевидно, да, все побежали, да, в том числе и критиковать, да, последних нескольких независимых оппозиционных настроенных русских, которые еще чего-то пытались сделать. Ну, что ж, такова судьба, и сегодня, мне кажется, все мысли должны быть с Украиной, с теми людьми, которые страдают там, погибают, с солдатами, которые сражаются. Поэтому я очень надеюсь, что Украина победит, Украина выстоит. Ну, а нам, солдатам заведомо проигравшего войска, уже давно проигравшего, ну что ж, нам предстоит наша ответственность, которая всегда была с нами, но которая на этот раз будет гораздо тяжелее. Ну, мой последний вопрос, наверное, является немножко риторическим. Но все-таки вы начинаете и заканчиваете предел забвения в одном месте, на рубеже Европы. А только в конце вы говорите, что поворачиваетесь в правильную сторону. Откуда? Вы знаете, я на самом деле даже хотел бы немножко еще пояснить, почему книга о ГУЛАГе начинается, ну, грубо говоря, начинается в Португалии. Это немножко кажется странным. Но дело в том, что на самом деле исторически то, что происходило тогда в Советской России, это совершенно не специфический советский еврей. Например, в Карелии есть место памяти, одно из немногих мест, где поименно известны все расстрелянные, там около 10 тысяч человек. Это место называется Сандармох. Там лежат люди 60 национальностей. В том числе поляки, финны, французы, немцы. И когда ты представляешь эти судьбы, разошедшиеся в разные страны, ты понимаешь, что это история не Советского Союза, даже это история Европы. Это история Европы. И то, что я пытался в этой книге сделать, это вот этот масштаб, европейский масштаб этой истории, все-таки определенным образом сохранить. Или, наоборот, исписать эту историю в европейский масштаб. Ну что ж, у вас все-таки замечательно получилось. Я не скажу, что это легкое чтение, наоборот, но очень глубокое. Мне очень понравилось. И я надеюсь, и я убежден, кстати, что и славянским читателям перевод тоже понравится. Спасибо вам огромное за ваше время, за беседу. Это было в меня вашу честь. Спасибо. И я отдельно хотел бы поблагодарить всех, кто причастен к организации, поблагодарить всех пришедших. Я очень сожалею, что я не смог приехать лично. Я прошу у вас прощения за это, но, к сожалению, личные обстоятельства были такими, что мне было просто невероятно, почти жизненно необходимо сегодня быть целый день на месте у телефона и так далее. Вот. И просто даже для того, чтобы понимали тоже некоторую реальность происходящего в России, Альфред Штеггер вам зачитывал некоторые фразы из письма. Вот вчера поздно вечером российский парламент в очередной раз изменил закон.
Вот. И то, что еще вчера днем было просто письмом, сегодня стало уголовным преступлением. Да. Да. И поэтому мы оказались еще в несколько непростой ситуации. Нам надо было срочно разбираться с юристами, адвокатами и так далее. То есть сам призыв говорить правду об Украине и слово «война», употребленное в этом письме, стали уголовным преступлением. Я не прошу вас как бы, да, за нас переживать и так далее, но просто это действительно была непростая ситуация. Я, спасибо. Я хотел сказать, что мы понимаем, поскольку у нас у всех, кстати, друзья и, ну, в Украине и в России, и они, многие от них находятся в положении, может быть, похоже на положение вашей семьи. Так что желаю удачи, благ, чтобы все у вас получилось. Спасибо. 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 Всего доброго. Хорошего вечера дальше. Вам тоже спасибо. И хвала Липа.